Так, ты у нас работаешь? Все-таки боюсь я, что не хватит это самое. Мне заряда аккумуляторов. Вот. Сейчас он из-под стола выйдет, я его поймаю. Вот, на паузу поставлю, поменяю аккумулятор быстренько. И продолжим снимать. Так, вот ставим на паузу. Вот, на паузу поставили. Вот смотрим, 57 минут. Сейчас я быстренько аккумулятор поменяю. Вот тут у меня уже приготовлен аккумулятор. Сейчас я его поменяю.